веселый, яркий, в наш первый вечер торжества открыла площади и парки незатемненная Москва, перекликается в беседе московской улицы огни. Один другому о победе сигнализируют они. Но пусть опять над Спасской башней огнем наполнилась звезда. Вчерашней ночи, тьмы вчерашней, мы не забудем никогда. Да будет вечной та минута, когда во тьме сверкал нам свет двадцатикратного салюта, сияние залпов и ракет. Весной и летом и в морозы взлетал фонтаном фейерверк. В нем были ялтинские розы, и Венский парк, и Кенигсберг. Мы будем помнить эти годы, когда, охваченные тьмой, шли осторожно пешеходы по нашей улице немой. Когда столица провожала бойцов на фронт, а семьи в тыл. И от незримого вокзала неслышно поезд отходил. Так мы работали и жили. И этой зоркой темнотой мы наше право заслужили на свет победы.